Всем привет! Приехали на коп металла. Уже такие находки в лесу. Труба сантиметр, наверное. Роса. Тоже полфута. 30, наверное. 28. Вот такие все валяется. Вот так. Уголок такой мощный. Тоже, наверное, сантиметровый. Лист металла. Двоечка. Жестянка. Вот роса под ногами валяется. Вот. Такой металл. Вот еще жестянка. Вот еще торчат трубы какие. Хорошие. Тоже сантиметр, наверное. Буровая. Тут тоже сантиметр. Третья труба. Тут уже кто-то копал металл. Еще осталось много. Так, вот тут гофра. Ладно, я покажу еще дальше. Вот поднимаем трубу домкратом. Надо его переставлять туда, что-то ложить, блядь. В корняк было. Переставить вот сюда, нахуй. А? Как думаешь? Дай полку какую-нибудь. Ну, тут сушину посмотрим. Да. Притащили вот такую партию металла, трубы, там мелочевка, полы. Да, еще притащили.
таскаю по такой дороге. Вот мы приехали домой, накопали вот столько металла, трубы, троса, жесть тоже есть. Килограмм 700. Тут радиатор большой, ураловский, наверное. Вот. Такой металл. И вот еще трубы. 3 трубы. 4. Тоже все толстые. Тоже толстые. Сантиметровые, наверное. Метр 30, наверное, длиной. Эти метра по 3. Вот это набалдажено. Тоже хорошее. Уголок. Ладно. Подписываемся на канал. Всем пока.